Это я в Большом каньоне Крыма. Я только что искупался в ванне молодости и иду сейчас назад к трассе. Кстати, этот шум — это гром. Сейчас будет гроза. Супер зрелище. Вот такой он, Крымский лес, неподалеку от Большого каньона Крыма. Тихий, таинственный и с небольшой речкой горной. Сумасшедшая красота, правда? Водопад. Водопад «Серебряные слезы». Красота неописуемая. И это планета Крым.